Sveicināti, cienījamie mediju pārstāvji. Latvijas kausa izcīņas fināls rīt 15. maijā futbola dienas ietvaros šeit Skonto stadionā. Šodien preses konferencē mēs esam uzaicinājuši abu komandu galvenos treneris un kapteiņus. Tagad pirms treniņa pie mums ir ieradies sporta kluba Liepājas Metalurgs. Galvenais treneris Vladimirs Osipovs, kā arī kapteiņs Tomas Tamašauskas, kuriem es palūkšu sniegt komentārus pirms rītdienas spēles, kā komanda ir gatavojusies un ar kādu noskaņojumu liepājnieki ir atbraukuši uz Rīgu cīņā par Latvijas kausa futbolā. Intervija, visdrīzāk, ja būs nepieciešams tulkojums, tad es tulkošu uz latviešu valodu, tāpat arī žurnālisti, kad uzdos jautājumus, palūkšu nosaukt savu vārdu uzvārdu un arī mediju pārstāvniecību. Tā kā, lūdzu, Vladimir, jūsu komentārs par to, kā jūs gatavoties gaidāmai finālspēlē rīt. Jā. Labvakar visiem. Nu, vispirms es gribu apsveikt jūs visus, jā, ar futbola dienu, kas notiek rīta, kur visu Latvijā, jā, katra pilsētā, jā, un ciematā būs svētki, jā. Nu, rīt mums kausa izceņas pēdējā spēle. Abi pretinieki, es domāju, grib uzvarēt šajā spēlē, jā. Šogad pirms finālam, jā, mums bija divas spēles, jā. Divas spēles bija ļoti grūti. Cīnījās ar abiem finalistiem pagājušajā gadā. Vispirms ar Jelgavu 1-0 vieniem, jā, un ļoti grūta spēle bija Liepājā. Tikai papildlaikā mēs vieniem. Un, teiksim tā, šogad mums ļoti grūts kalendārs, jā, un tieši rītdiena spēle, jā, mums nebija posmes sagatavoties, jā, un iznāk tā, ka rītdiena spēle būs tikai kārtējā mūsu spēle, jā, jo mēs spēlējam tagad katru trešo, ceturto dienu, jā, un 12-13 spēlēs pēc kārtas, jā, tas mums ir grūti, jā. Nu, spēlēt finālā mums ir teicams panākums mūsu komanda, jā, un uzvarēt finālā, jā, tas ir, es domāju, iekļušanā būs, jā, futbola vēsturē, jā, Latvijas futbola vēsturē. Abam komandam ir savi plusi, savi minusi, jā. Šogad mums bija grūta bas ar finansālu problēmas bija mums, jā. Teiksim tā, несмотря на то, что у нас есть и человеческие проблемы тоже, да, и финансовые проблемы, да, все-таки мы хотим этим составом добиться результата в этом году, не только в Кубке, да. Последний раз мы играли в финале Кубка 5 лет назад. И, честно говоря, мы уже подзабыли, как он выглядит, этот кубок, да? Хотелось бы завтра не только посмотреть на него, но и потрогать. Если удастся что-то там и налить в этот кубок. Трудные времена последняя неделя у нас была, да? Тем не менее, команда готова завтра выйти. Почти в оптимальном составе, по составу мы почти определились, одна-две позиции, места мы еще не определились, сегодня после тренировки определимся. Значит, и хотим пожелать всем присутствующим на стадионе, чтобы получился у нас, у обеих команд, хороший футбол. Вкратце все. Я, полдес, Владимир, тагад лукшу команд каптейн Томас Новошауску. Томас, лудзу, тавс комментарс, перш гайдам аспелс. Я думаю, что завтра будет хорошая игра. Плюсы у Вентспилса, я думаю, стороне побольше. Они лучше психологически готовы, потому что у нас сейчас были две не очень хорошие игры. Но когда-то они должны заканчиваться, и завтра будем исправлять все. И хотелось бы поднять этот кубок над головой. Все. Tavuprāt, kādas ir Ventspils komandas stiprās un vājās puses? Sirdīs stūrni. Sirdīs labajās stūrni.
сильный, слабый? Смотрели мы Венспилс, разбирали игры ихние. Что-то мало мне виделось всех слабых сторон. Играет хорошо, современный футбол. Быстро накрывает. Ну, хороший, понравилось. Очень, очень мобильная, сильная команда. Видно, что тренер хочет от них, они все показывают на поле. Ну, слабых мест как бы у них не было. Да, Владимир? Ну, не будем говорить мы о слабых и сильных местах, и своих, и чужой команды, тем более. У нас своих проблем достаточно. Но в самом деле в этом году, на мой взгляд, на наш взгляд даже, с Томасом мы согласен, да, что Венспилс выглядит наиболее прилично сильной командой в Латвии. И по праву они занимают в таблице лидирующее место. Тут. Пока. Да? Ну, на сегодняшний день. Да. Jā, bet, nu, kā zināms, Kausa izcīņa tā ir viena spēle, šis nav čempionāts, un kura komanda visdrīzāk būs spēcīgāk rītdien, tā arī, laikam, uzvarēs. Nu, kā. В чемпионате последняя наша игра, когда мы играли с Венспилсом, да, значит, это была только наша первая игра в чемпионате из этих четырех игр, которые нам предстоит сыграть в чемпионате, да. Но завтрашняя игра – это последняя игра в этом розыгрыше Кубка Латвии, да. И, конечно же, мы хотим выйти победителем в этой игре. Ясно, что Венспилс тоже хочет выиграть. Сойдутся две, я считаю, до игры равные команды. И кто выйдет победителем, рассудит, пусть игра. Я paldies тренерам и капитанам. Tagad ļausim журналистам uzdot jūs jautājumus, bet jums jautājumu lūdzu nosauciet savu vārdu, uzvārdu un arī pārstāviet to mediju. Ну, я уже повторял, да, что, значит, все-таки очень тяжелый, трудный чемпионат для нас был, да, при нашей ограниченности человеческих ресурсов, я хотел сказать, да, еще добавить. И, значит, конечно, тот цикл, который мы прошли из трех игр, у нас три игры были подряд, значит, Даугава, Венспилс и Сконта 30 числа, значит, и все эти эмоции, честно говоря, у нас вышли. Вышли все ребята чисто психологически, чисто морально было опустошение. Все, вздохнули, как будто, да, и вот тут, на этом мы и прокололись. Получили два подзатыльника, да, таких очень приличных, да. Выводы, общались мы в команде, общались, индивидуальные были беседы, да. Команда отдельно от тренеров собралась, тоже пообщалась между собой. Ну, выводы, я думаю, вот... Увидим завтра. Увидим завтра, да. Хотелось бы увидеть завтра, да. Но, во всяком случае, тот, как журналисты называют Лейпцигский Металлург самой опытной командой, да, опыт без самоотдачи – это все-таки не все, на чем можно выиграть. И в голове все понимают, да, что ясно, да, да, при всем уважении Голбана, да, ну, и быстрый гол, первый удар и первый гол тут же забили, да, и да, все доходило до того, что 22 передачи в комбинациях по 19, но это было пустое катание абсолютно, полное опустошение, все на автопилоте. Все-таки мы забьем свой победный гол, вымучаем. Нет, не получилось. И в очередной раз я убеждаюсь, да, что все-таки я не достучался до сердец футболистов. Я полдес вай. Ну, когда-то. Вы сказали почти в оптимальном составе. Я в первую очередь имею в виду Ковалевского. Сможет Пелс. Ковалевского с в обойме. Нет, Сурнина. Физическом состоянии. Чувствую себя замечательно. Тренировочный процесс, я считаю, оптимальный. Мы сделали в Турции хорошую работу.
Сейчас чуть-чуть, может, не хватает людей у нас, но проблемы по физике проблем нету ни у кого, я думаю. Мы с ребятами общались вот после игры, просто с Гулбиной сыграли, наверное, психологически посели. Вышли, контролировали мяч, держали все, быстрый гол забили, как тренер говорит. Но потом, не знаю, как-то выключили, что-то не хватило, пропустили какие-то лепые голы. И... Но мяч круглый, ничего не поделаешь. Nu, divreiz vairāk. Vai jūs arī tuvākā nākotnē pieļaujat, ka vēl vairāk, teiksim, jaunajiem uzticēsieties vai tām rezervēm? Nu, cerēsim, ka būs, nu, mums arī vajag, un punkti vajag, jā, un spēlē arī vajag, jā. Un jaunie būs spēlēt obligāti, obligāti. 16 gadīgi, 17 gadīgi būs laukumā, būs noteikti. Tikai vairāk uz sezonas otru būs, jā? Nu, varbūt rītā. Лудзу, вы рвал ее там? То, что в этом сезоне прослеживается такая закономерность, что Штендером сам играет первым вратарем, это уже как бы на него ставка идет в дальнейшем. Ну, я считаю, что у нас два равноценных вратаря, и такого разделения явного нет, что номер один и номер два, да? Ну, когда-то надо и начинать более... Ну, я бы не хотел так говорить, не вечен, не вечен, да, хотелось бы как можно дольше, чтобы он был в команде, да, но в конце концов когда-то надо и дать шанс проявить и более молодому. Во всяком случае, к Штейнбергу в этом году у меня лично претензий нет, работает серьезно, очень работает, ну, посмотрим, что дальше будет. Проблем с вратарями у нас всегда была в Лепре. Vratari priežiļi. Ventspilnieku nebūs Maikls, kur varbūt vairāk jautājums tomam. Tā ir laba ziņa Liepājniekiem, ka nebūs vieno centru pusi. Da, это очень хорошая новость. Он, когда играли мы первую игру, он выделялся, это сильный игрок, думающий, делающий много черной работы. Это очень большой плюс, я думаю, для нас. Ну, не надо умолять тоже, что в составе Венспилса есть люди, которые способны его заменить. И считай, равноценная замена, там достаточно людей хватает. Ну, по этому поводу вы, наверное, внимательно смотрели последнюю игру Венспилса с Хонтом, где они играли, и без Тукура, и где Космачо вышел, как на замену. Ну, поскольку Венспилс наши соседи, да, мы очень часто общаемся, и у меня очень много друзей в Венспилсе, и не только одну игру мы... Можем прокатиться, когда мы свободные в туре были. Ну, футбол – это футбол, и детей мы любим смотреть, а тем более соседей наших, почему не посмотреть. И знаем, какие варианты у них могут быть. Ну, ясно, что... Другое дело, что по глубине состава, ясно, что Венспилс намного лучше готов к сезону, чем другие команды в Латвии. Ну, спустим я. Ja žurnālistiem vairāk jautājumu nav, tad es palūkšu gan treneru, gan kapteini izteikt jūsu novēlējumus visiem futbola līdzstējiem, arī Liepājas faniem pirms rītdienas spēles. Ko jūs varētu teikt ar šo interviju jūsu komandas atbalstītājiem, kas rītdien arī būs? Ну, в связи с последними событиями, тут, когда мы играли со Сконто, даже мне очень хотелось бы, хорошее очень выступление было со стороны администрации Сконто, да, про болельщиков, да, чтобы вели себя интеллигентно и солидно, да, чтобы не было никаких стычек, да, ну, конечно, поддерживали обе команды одинаково, яростно и радовали за своих, и в то же время не унижали соперников своими криками, хулиганскими выходками. Хочу, чтобы было на нашей игре как можно больше болельщиков и пожелать и как журналистам, и всем болельщикам, и нам, и футболистам хорошего футбола. Томас, как смотри, кстати, лидерство и отбал с рейдером спела. Я согласен с тренером, он все правильно сказал. И хотелось, чтобы был праздник, в который участвовали не только футболисты, но и зрители, фанаты. Thank you.
Jā, paldies Tomasam, paldies Vladimieram. Tagad Liepājniekiem pulkstens 18. ir treniņš. Visi mediju pārstāvi laipni aicināti to klātienē novērot. Bet kopā ar jums mēs tiksimies rītdien, kausa finālā, kā arī futbola dienas svinībās visā Latvijā. 15. mājas atgādina ir futbola diena Latvijā, un katrs Latvijas iedzīvotājs tiek aicināts piedalīties dažādos pasākumos visā Latvijā. Tā kā uz tikšanos rītdien. Paldies! Paldies.